Всем привет! Сейчас я хочу рассказать и показать наглядно о том, как убрать скрип колодок. В моем случае колодки не заливались смазкой, они просто стали скрипеть. Для дисковых тормозов это иногда нормально. То есть если вы, как я, например, летаете по грязи, вы ухреначиваете в какой-то песок, болото, глину, то в любом случае на колодках появятся каверзны. Они притрутся, и колодки, тормоза начнут скрипеть. Причем скрипеть они начнут не только в дождь. В дождь скрипят дисковые тормоза, это нормально, не стоит париться. Скрипеть тормоза начнут просто при обычном торможении. Как это убрать? Еще раз напоминаю, что у меня колодки не были... На них не попадала смазка. Ну, то есть, может, там в лужах какой-то бензин, но ничего критичного. Но все равно перед обработкой я их обработаю вот специальным обезжиривателем. Если присмотреться, вот видно каверзины от песка, видимо, который попал. И чтобы колодки не скрипели, надо это все немножко обработать. Износ колодок слабый. Но ямки глубокие, чтобы убрать скрип, нужно поработать. Вот, обезжирили. Протираем также этим всем руки, чтобы, когда будем брать колодок, не пачкать их. Соответственно, руки у меня сейчас обезжирены, я могу без всяких перчаток брать колодки. Но как бы если у вас априори там вы знаете, что жирные руки, лучше, конечно, в перчатках работать. Нужно обработать еще также ротор, я сейчас об этом скажу. Следующий этап – убрать основные ямки. Идеально для этого подходит К100, но у меня нету сотки, у меня есть 150-ка. Циферки значит зерно на шкурке. Чем циферка больше в сторону нуля, тем грубее шкурка. Больше сотки использовать точно нельзя. Меньше сразу, вот у меня второй ход, это 800-ка. Ну, как бы это слишком мелко, чтобы убрать вот глубокие каверзины здесь. Поэтому мы кладем шкурку и круговыми движениями, это очень важный момент, ни в коем случае не вперед-назад, ни влево-вправо. Именно круговыми движениями нужно стирать поверхность, чтобы характерный блеск нового металла появился по всей поверхности тормозной части. Вот. Вторую также. Теперь берем 800-ку. Вообще рекомендуют 1000, но мне кажется, что 1000 это слишком мелкое, поэтому я использую 800-ку. И дошлифовываем. Делаем поверхность гладкой. Лыс, я тебе сейчас тоже отшлифую. Вот. Здесь я грязью немножечко уже подушатал колодку, но сделать с этим что-то очень сложно. И скрипят они у меня не постоянно, а так немножко. Но я решил, что это хороший выпуск, поэтому снимаю с наглядной демонстрации. Все, колодки готовы. Теперь вам нужно точно так же обработать ротор. Но ротор не рекомендуется обрабатывать 150. Ее нужно сразу 800 или 1000. У меня сейчас ротор не снят с колеса. Я буду делать это на коленке, не буду показывать. Но принцип тот же самый. Круговыми движениями нужно обработать ротор. Сначала обезжирить, а потом круговыми движениями обработать ротор. После того, как вы это сделаете, не забудьте обязательно, просто обязательно заново отцентрировать тормоза. Если у вас колодки зеркальные, как в случае у меня с Shimano, возьмите их, запомните, какая была левая, какая была правая, и поменяйте местами. Я вот что-то не подумал, не запомнил, поэтому буду наобум ставить. Соответственно, они у вас будут, даже если останутся какие-то каверзины, они не попадут на те каверзины, которые есть на роторе, и скрипа не будет. Если же у вас на колодке попало масло, смазка, не знаю, кто-то додумался литолом смазать. Оказывается, бывают такие люди, у них тормоза скрипят, они смазывают литолом. Я такого человека встретил, он в гипсе был, он рассказывал, что смазал я, короче, не хочу никак ничего не говорить на эту тему. В общем, если у вас попала смазка на колодке, ротор нужно обезжирить очень качественно, обязательно обработать.
и прожечь. То есть сделать все то же самое, но перед тем, как вы будете обрабатывать шкуркой, ротор и колодки надо выжечь. Для этого вам нужна либо газовая горелка, либо газовая плита. Зажигалка для этого не подойдет. Учтите это. Берете просто и прокаляете колодки и ротор на тепловой нагрев. Короче, просто выжигаете смазку. Есть недостаток у этой системы. Колодки, они имеют свойства немножечко пористого металла, и смазка в любом случае останется на колодках, и тормозить они будут хуже. Поэтому, если у вас кто-то намазал колодки смазкой, поменяйте колодки, целее будете. Ротор можно спасти. Если его не поведет после тепловой нагрузки, то в принципе спокойно можно пользоваться дальше, и никаких проблем не будет. Потому что все же там колодки можно за 400, там 500 рублей купить. Вот Ашима по 600 рублей, а оригиналы, по-моему, по 2000 для этих тормозов. То ротор, конечно, за 1000 минимум, то есть как бы лишние деньги, они тоже не бывают лишними, поэтому ротор можно выжигать, колодки рекомендуется менять. Но, конечно, это все на ваше усмотрение. Надеюсь, выпуск был вам полезен.